Очередная выходка Медведева с присоединением Украины к России, как Лукашенко снабжает ФСБ России и какой шанс уже упустил Путин. В эфире «Нехта» самые важные и интересные новости к этому часу. Россия попыталась нанести мощный удар по Киевской области, задействовала кинжалы. Под ударом оказался город в 40 километрах от украинской столицы. Что было целью и удастся ли прикрыть Украину? Если линия фронта начнет двигаться в неправильном направлении, то уже и ПВО не понадобится. Путин упустил возможность победить. Западная пресса пишет о фиаско Кремля. Какой план был разрушен и к чему это приведет? Вместо этого он сталкивается с замороженной линией фронта, подбадривая Запад. Дроны и роботы вместо людей. В Украине заявили о планах заменить военных високими технологіями. У нас є гарна перспектива для того, щоб перемогти в війні проти Російської Федерації. Друзья, всем привет! Буду рад вашему лайку, подписке и репосту. Вы прекрасно знаете, что для нас это очень важно. Оставляйте также свои комментарии и спасибо вам за обратную связь. Об актуальных и важных событиях прямо сейчас. Начинаем. Российские войска попытались нанести мощный удар по Киеву и Киевской области. В ночь со вторника на среду по Украине было выпущено 4 крылатые ракеты Х-101, Х-555, баллистическая ракета «Искандер-М», ракета «Кинжал» и 24 ударных дрона. Мониторинговые каналы сообщают, что часть крылатых ракет и «Кинжал» были направлены на город Васильков, который находится всего в 40 километрах от украинской столицы. Из открытых источников известно, что там ранее располагалась и нефтебаза, которую в самом начале полномасштабной войны атаковали россияне, кроме того, военный аэродром. На Васильков летели также и шахеды. В воздушных силах Украины сообщают, что сбили абсолютно все дроны и ракеты, кроме одной, той, что была отправлена из Крыма по Одессе. Речь идет о неуничтоженной ракете «Искандер-М». Украинские СМИ сообщают, что в тех регионах, где сбивались воздушные цели, есть повреждения жилых домов и инфраструктуры. Таковы последствия в результате падения обломков. Кроме того, взрывы звучали в Полтавской и Днепропетровской областях. Вашингтон передаст Киеву еще одну систему ПВО «Патриот». Об этом сообщают американские СМИ со ссылкой на свои источники. Associated Press пишет, что данное решение было принято Штатами, так как в Киеве неоднократно призывали усилить противовоздушную оборону Украины. Напомню, что Зеленский просил передать не менее 7 систем ПВО «Патриот» и тогда акцентировал внимание на том, чтобы партнеры Украины не теряли драгоценное время и дали России сигнал решимости. Во вторник украинский президент вместе с министром обороны Германии побывал в 21-й зенитно-ракетной группе, где украинские военные проходят тренировку для работы с «Патриот». Берлин, кстати, передает Украине еще одну такую систему и вместе с союзниками 100 ракет для этого типа ЗРК. Какие объекты Украина прикроет с помощью «Патриот» и как может использовать новые системы, об этом мы спросили у военного эксперта из Израиля Давида Шарпа. По идее, когда есть нехватка, а нехватка абсолютно очевидна, приоритетность отдается наиболее важным целям. Важные цели это может быть вообще линия фронта, потому что вот такой вот пример, как в Израиле говорят, что в первую главную очередь нужно будет прикрыть военные аэродромы, потому что если ВВС не сможет функционировать, дела будут так плохи, что не поздоровятся все. Поэтому, если на линии фронта будут из-за применения авиации противника особые проблемы, то это в первую очередь то, с чем необходимо бороться. Потому что если линия фронта начнет двигаться в неправильном направлении, то уже и ПВО не понадобится на каком-то этапе. То есть я чуть-чуть утрирую, но я объясняю приоритетность. То же самое касается иногда ключевых объектов инфраструктуры, которые очень важно защитить, и поэтому они должны быть приоритетными. Есть случаи успешно, абсолютно 100% известные случаи применения систем «Патриот» из засад, так называемых, когда зенитно-ракетный комплекс скрытно выдвигается в сторону линии фронта или в сторону границы государственной, которая является линией фронта по сути, не выдает себя включенным радаром, знает или по неким обстоятельствам, что есть хороший шанс встретить самолеты противника на большой дистанции и достает их. Одна из главных задач такого рода систем — это снизить давление на приграничные города и на, собственно, поле боя. А для этого нужно создавать угрозу вражеской авиации, уничтожать ее.
В Украине заявили о том, что планируют заменить военных роботами и беспилотными системами. Об этом сказал первый замминистра обороны Украины во время официальной презентации нового рода войск ВСУ, которые называются «Силы беспилотных систем». Буквально в июне зама главнокомандующего ВСУ Вадима Сухаревского назначили командующим новыми силами. Он говорил, что сейчас страна изучает опыт современной войны и постоянно модернизирует свои силы. Кроме того, в Минобороны Украины обещают, что будут наносить удары с помощью БПЛА даже по объектам России, которые находятся на Урале. У нас є гарна перспектива для того, щоб перемогти в війні проти Російської Федерації. І ця перемога має бути досягнута завдяки вам, завдяки вашого розуму, завдяки вашій наполегливості, завдяки тому, що ви робите для того, щоб ми замінили військовослужбовця в окопі на лінії зіткнення на робот, безпілотну систему, причому на всіх рівнях, як в повітрі, на землі, на морі та під водою. Путин, скорее всего, упустил свою возможность одержать победу в Украине перед президентскими выборами в США. О том, почему именно Кремль потерял свой шанс, пишет The Telegraph. Издание анализирует события, которые произошли буквально за последний месяц. Речь идет, в частности, о действиях тех стран, которые помогают Украине и дали добро для того, чтобы ВСУ наносили удары по территории РФ. Издание пишет, что атаки не меняют стратегическую ситуацию, но при этом говорят о том, что сейчас Украина достигла поворотного момента в логистическом плане и не может быть разгромлена российскими войсками. Критическое время, когда Москва превосходила Киев по численности и вооружению, теперь почти наверняка упущено, что дорого обойдется Владимиру Путину в политическом плане по мере приближения ноября. Его целью было осуществить масштабное вторжение в Украину до того, как Америка пойдет на выборы, поставить Байдена в неловкое положение и обязать того, кто займет Белый дом, принудить Киев к мирным переговорам. Вместо этого он сталкивается с замороженной линией фронта, подбадривая Запад. Но, судя по всему, Медведев так не считает, он вновь всех побеждает, правда, в интернете, где опубликовал карту, на которой триколором обозначена не только территория РФ, но и всей Украины, вплоть до Львова, неприкрыто намекая на оккупацию всей территории соседней страны. И еще одно видео публикует уже не Медведев, а российская Минобороны. Там решили показать миру, как проходит второй этап учений нестратегических ядерных сил. Учения, кстати, совместные с Беларусью. В описании к видеоролику говорится о том, как и в какой хронологии отрабатываются, цитата, «учебно-боевые задачи, в частности при использовании комплекса «Искандер-М». И опять же, в сообщении от российского Минобороны заявляется, что эти учения необходимы двум государствам для того, чтобы обеспечить их суверенитет и территориальную целостность. Но кто посягает на это, в Москве не уточняют. В принципе, никто не мешает Белоруссии отрабатывать свою часть, а именно вот переброску своих собственных средств доставки к тем самым районам встречи. Что они, в моем понимании, и делали, во всяком случае, вот 21, то есть не 21, они сказали, они делали это еще в начале мая. Вот. А понятно, что часть, которая связана собственно, с ядерными боезарядами, или точнее с их макетами учебными, к ним, собственно, белорусские военные отношения не имеют непосредственного, и эту часть Россия отрабатывала, как я понимаю, самостоятельно. И вот даже те кадры, которые показывались сегодня Министерством обороны России, на них показаны системы, в которых у Белоруссии просто нет на вооружении ни самолетов МиГ-31 с кинжалом, ни бомбардировщиков Ту-22М3. Но вот где точно Лукашенко прикладывает свою руку, так это в вопросе снабжения российских оккупантов и силовиков. Белпол опубликовал новое расследование, в котором говорится, что белорусские компании занимаются не только изготовлением прицелов для тяжелой техники путинского войска, но и обслуживают российскую ФСБ, Росгвардию и занимаются еще обеспечением производства ударных дронов. При этом в материале вновь показываются схемы работы белорусских компаний на благо российских оккупантов и режима Лукашенко, в том числе и с помощью заключенных исправительной колонии номер 9.
На самом деле Белпол располагает документальными доказательствами на список из 33 белорусских компаний и учреждений, производящих прицелы. Если внимательно посмотреть на список этих компаний, мы увидим, что режим Лукашенко использует весь имеющийся в его распоряжении ресурс. Используя навыки своих предшественников по диктаторскому пулу, к производству деталей к прицелам привлекаются и заключенные лукашистских концлагерей. Да-да, вы не ослышались. Именно поэтому в нашем списке числится исправительная колония номер 9, где заключенные производят заготовки деталей к танковым прицелам «Сосна-У». Во многочисленных интервью, которые мы давали перед выходом фильма и сразу после, мы постоянно говорили, что практически все предприятия в Беларуси используются режимом Лукашенко для производства военного оборудования в интересах армии Путина. Хамас не принимает план американского президента по прекращению огня. Об этом пишет Рейтер со ссылкой на свои источники в правительстве Израиля, которые сообщают, что хамасовцы, цитата, «изменили все основные и наиболее значимые параметры плана Байдена и не хотят освобождать заложников». В то же время, опять же, по информации Рейтер, представители Хамас дали якобы положительный ответ на предложение США. Напомню, что Байден предложил трехэтапный путь для деэскалации в секторе Газа. В частности, речь идет о немедленном прекращении огня, освобождении заложников, выводе войск Израиля из сектора Газа и восстановлении региона. Военные аналитики считают, что террористы Хамас сейчас воодушевлены планом Байдена, ведь видят в этом окно возможностей, в частности, сохранение своей власти. Детальнее о действиях и Израиля, и Хамас мы также поговорили с военным обозревателем из Израиля Давидом Шарпом. Значит, если Израиль не идет на, как мне кажется, неприемлемые абсолютно уступки, которые приведут, по сути, к тому, что Израиль отказывается от своих целей в войне, и это означает проигрыш, то Израиль продолжает боевые действия. Я надеюсь, что они будут доведены в общевойсковой фазе до логического завершения, что будет, что называется, добиты силы Хамаса в Рафехе, а дальше уж совсем последнем оплоте в центре Газа, который менее значим, чем Рафех. И это мне видится абсолютно необходимой задачей. Также, одно дело видится мне, а другое дело, что будет. Если израильское правительство пойдет на непоправимые уступки, это будет проигрыш в войне, который приведет к очень тяжелым последствиям. Все достаточно просто и ясно. Но пока война продолжается, вокруг сделки идут, что называется, прения. В Израиле серьезнейшее давление на правительство изнутри, со стороны тех, кто хочет сделки любой ценой. Друзья, традиционно скажу вам спасибо за поддержку. Вы наша опора. И напомню, что ваша помощь и участие помогает нам делать работу и видеться с вами каждый день. Постоянных донаторов и их комментарии мы сейчас показываем на экране, и мы благодарны за эту поддержку. Если же вы хотите присоединиться к их числу и можете, то нажимайте на кнопку «Спасибо» под нашим роликом, оставляйте свой донат или становитесь постоянным спонсором канала. Мы с командой продолжаем следить за самыми важными новостями, оперативную информацию от Нехта ищите в телеграм-каналах или на платформе X. Спасибо за доверие и то, что остаетесь с нами. До новых встреч и хороших вам новостей.